Национальный музыкальный проект «Универвидение» закончился. Остались только воспоминания и мерч. Хотя давайте мы напомним и расскажем, как он проходил. Универвидение – это молодежная инициатива, которая выросла до главного вокального проекта российского студенчества. Зародился он в 2010 году в Сыктывкаре, и поначалу участниками были только обучающиеся Сыктывкарского университета. В 2015 году проект включили в план мероприятий Российской студенческой весны. С тех пор традиционно в ноябре Республика Коми принимает артистов из разных вузов и регионов страны. Всего в этом году на конкурс приехало 75 человек, 34 солиста и 10 коллективов. Большинство ребят – студенты специальности далеких от творчества. Однако, по их словам, выбор программы не мешает продолжать заниматься искусством. Я хоть и учусь на логиста, но для меня со 2 класса решено, что мое это музыка. Без музыки я себя вообще никак не представляю. То есть у меня даже есть на руке татуировка на греческом языке, которая обозначает, что музыка длиной в жизнь. Музыка со мной до конца. Началось Универвидение с конкурсных прослушиваний. Каждый участник представил по 2 песни, одну в первый день и другую во второй. В результате этого этапа жюри определили 6 финалистов. Как отмечают эксперты, ребят оценивали по самым разным критериям. Оценивается не только вокал, а все, что связано с выступлением профессионального артиста. Это и вокал, это и подбором материала, который он исполняет, исполнительское мастерство, актерское мастерство, даже образ, который он несет со сцены, понимание того, что он делает на сцене, понимание самой песни. Понимаешь, да, то есть ты сейчас попробуй сократить количество текста и добавь лучше движухи. Конечно, поскольку это конкурс, мы сравниваем конкурсантов между собой, кто-то сильнее, у кого-то чуть слабее подобрана песня, например. Вот, поэтому тут всегда комплекс впечатлений. Но для меня важный критерий в выборе и в выставлении оценки – это мурашки. Вот это то, что никогда не обманешь. Если я это чувствую, значит, для меня все сложилось. Второй этап – 2 полуфинальных концерта. На них определили еще 9 финалистов. 5 по решению экспертов и 4 по итогам голосования зрителей и участников. В том числе в финал прошел студент нашего университета Кирилл Болтунов. Всем зрителям, всем знакомым, друзьям я хочу выразить свои слова благодарности. Ваша поддержка очень ощущалась. Я на родной земле, рядом родные люди. Такая поддержка, конечно, у меня есть преимущество. По сравнению с другими участниками это ощущалось. После отбора в финал для участников прошли мастер-классы от членов жюри. В течение 2 дней эксперты разбирали нюансы выступлений конкурсантов. Вместе с ребятами спикеры работали над вокалом и ставили хореографию. Мы просто давали комментарии каждому участнику, какие им нужны. Главное не запутать их, они сами знают, что им нужно. Эксперты супер квалифицированные, опытные, с ними интересно пообщаться касаемо и музыкальной точки зрения, в общем, и какие-то жизненные моменты. Кульминацией национального музыкального проекта «Универвидение» стал гала-концерт. Прошел он 11 ноября в стенах Лузалес-арены. Программа шоу состояла из номеров финалистов и участников, которые запомнились экспертам. По итогам решения жюри и межвузовского голосования в проекте победил студент Российского национального исследовательского медицинского университета имени Пирогова Эммануэль Мбахоту. По его словам, благодаря проекту и экспертам он обрел уверенность в себе и своем творчестве. Именно жюри конкурса убедили артиста исполнить на финале авторскую песню. В будущем Эммануэль планирует записать ее на английском и русском языках. Я хочу сказать спасибо, ребята, спасибо Бог, спасибо родителей, спасибо университет за эту возможность. Я честно не ожидал, что я буду победить, потому что я болею за всех. Вообще, я болею за всех. И это первый раз, когда я плакал за победу, потому что это было очень важная победа для меня. Вообще. Вот так прошло Универвидение 2023. Все участники давно разъехались, а мы в Сыктывкарском университете уже скучаем и ждем их на следующий год. Софья Мальцева, Олег Хохлов, Полина Холодова, Егор Никишин. Учебное телевидение СГУ.